Сегодня мы разбираем одно очень любопытное явление, которое описывают мистики из самых разных традиций. Речь пойдет о внутренних звуках. Знаете, всякие жужжания, гул, звон колокольчиков, которые, как считается, являются предвестниками контакта с, скажем так, с иными реальностями. И да, вы здесь не случайно. Это Донкаст. Да, вот с этого вопроса и стоит начать. А что, собственно, будет, если абсолютная тишина вдруг перестанет быть пустой? Что, если она наполнится чем-то? Источники, которые мы анализируем, как раз и предлагают взглянуть на это не как на какую-то слуховую галлюцинацию, а как на сигнал, как на возможность исследовать то, что лежит за пределами нашего обычного восприятия. И вот этот сигнал, этот стук изнутри, как его называют, трактуется именно как открытие внутренних каналов. То есть идея в том, что это не что-то внешнее пытается к нам пробиться, наоборот, это нечто в нас самих приоткрывается для контакта. Сразу возникает вопрос, для контакта с чем? С более глубокими частями нашего же собственного сознания. В текстах это называют сдвигом точки сборки. Это, конечно, не физическое перемещение, а скорее изменение в самом фокусе нашего восприятия. Но как эта довольно абстрактная точка сборки вообще связана с вполне конкретным слышимым звуком? Здесь звук выступает своего рода проводником. Он действует на уровне того, что называют тонким телом. Это как-то связано с нашим опытом сновидений? Совершенно верно. А конечная точка этого путешествия — это свет, который уже связан с телом осознания, то есть состоянием сна без сновидений, с чистым присутствием. Получается, что звук ведет к своему источнику, к свету, и в ходе этого процесса само осознание как бы утончается, становится более восприимчивым. Хорошо, с теоретической частью более-менее понятно. А как это выглядит на практике? Вот садится человек и просто слушает тишину, с чего все начинается? Источники описывают довольно четкую динамику. В первый день практики, после нескольких часов концентрации, появляется такой едва уловимый фоновый шум. На второй день этот шум перестает быть монотонным. В нем начинают проступать уже отдельные звуковые тона, и это все нарастает, я так понимаю? Именно. Уже на третий, четвертый, пятый день, если не бросать, эти звуки превращаются в целую полифонию, буквально в какой-то внутренний оркестр. И вот этот момент полного погружения в звуки описывается как переломный. Осознание будто бы отклеивается от привычных материальных объектов и разворачивается на 180 градусов, внутрь. Говорят, это дает какой-то невероятный заряд энтузиазма, чтобы продолжать. Потому что человек впервые сталкивается с реальностью, которая оказывается несоизмеримо богаче и глубже той внешней. Но это ведь не просто слуховой феномен, то есть не просто сидишь и слушаешь музыку в голове. Совершенно не так. Параллельно с нарастанием этих звуков происходит и глубокая трансформация самого сознания. Прежний мир, он начинает казаться каким-то грубым, плоским, что ли. И возникает очень странный эмоциональный коктейль. С одной стороны, чувство абсолютного какого-то космического бесконечного одиночества, а с другой — восторг и изумление перед той бездной, которая открывается внутри. Это парадокс. Человек чувствует себя одиноким, как никогда, но при этом соприкасается с чем-то всеобъемлющим. Получается, в какой-то момент эти звуки перестают восприниматься просто как звуки. Да, они обретают смысл, масштаб. В тексте, который мы разбираем, говорится прямо «сама вечность начинает стучать изнутри». То есть это уже не просто какой-то фоновый шум, это воспринимается как диалог. Хорошо, допустим, вечность стучит. А с чем именно этот стук заставляет человека столкнуться? Что он видит в себе, когда внешний шум затихает, а внутренний, наоборот, начинает говорить? Он видит свою малость. Все величие эго, все социальные роли, вся напускная важность — все это вдруг предстает тем, чем оно и является — просто конструкцией. Человек осознает себя крошечным, обусловленным существом, которое заброшено в непостижимую бесконечную тайну, а вся его предыдущая жизнь была, по сути, лишь попыткой эту тайну как-то игнорировать, застроить ее какими-то своими мерками. И приходит понимание, что вот этому маленькому обусловленному существу эту тайну не разгадать. Единственный способ — самому стать частью этой тайны. А для этого прежняя личность, вот этот самый конструкт, должна, как говорится, умереть. Звучит, прямо скажем, болезненно. И это не радостный процесс. Источники описывают это как глубинную экзистенциальную печаль по уходящему себе. В этот момент человек остается абсолютно один. Никто, ни учитель, ни друг не может пройти этот путь с ним или за него.
Есть только он и вот эта открывшаяся вечность. И чтобы сделать шаг навстречу, нужно оставить позади все прошлое, весь тот иллюзорный мирок, который так долго и тщательно выстраивался для ощущения какой-то безопасности. И вот это состояние описывается очень точной метафорой, словно сняли панцирь. Вся психологическая защита, все привычные реакции, все убеждения — все это исчезает, и остается только тотальная обнаженность, уязвимость и невероятная обостренная чувствительность к реальности, как она есть, без каких-либо фильтров ума. И вот в этом состоянии предельной уязвимости становится кристально ясно, что пути назад нет. Невозможно снова надеть этот панцирь, невозможно сделать вид, что ты ничего не слышал. Есть только один выход — идти за этими звуками, идти до конца, куда бы они ни вели. Это, конечно, лишь краткий разбор этой концепции. Более развернутый и подробный текст, на основе которого мы и строили этот разговор, можно найти в нашем телеграм-канале. Ссылка, как обычно, в описании.